Все в порядке. Да. А у вас? У нас все в порядке. У вас? И у нас? Помощь все не по... надо, может. Руковод. Нет, спасибо. Все нормально. Да, да? конечно. Дома жене будете показывать? А? Инспектор, а с какой целью вы зафиксировали мой автомобиль? С чего тут... А? С чего тут... Вот сейчас вы меня фиксируете. Я вам запрещаю направлять на меня камеру. Еще один улыбчивый, мне. А? Режиссер? Сам себе режиссер? камера, без номеров, и тут съемки идут, обнюхивание. Да, прапорщик? Пишем свежим воздухом с утра. Еще один прапорщик. Флажок повесили украинский и под этот флаг работаем. Мне вы да. не нравитесь. А флаг, почему? А, а да. я же говорю, что вы флаг Украины повесили и под него работаете. Добрый день. Вы мне? Ну не... В небо ж я обращаюсь. Ну я не знаю. Вы, а вы не работаете? знаете? Не а знаю. что вы тогда здесь делаете, если вы не знаете? Все вы должен знать. Ну хотя бы, что у вас должен жетон быть поверх жилета. Да. Есть жетон, Есть жетон да? ОД-2072, прапорщик. Да. А я гражданин Украины. Да, сейчас я дам вам и ОД-2076. Да. Нету. А зачем оно мне? А я ж, где я водитель? Нет, я не еду. А что, я еду сейчас? АР-2240. Да, АР-2240. Да, машина такая вот. Я не еду. В данный момент я не водитель. Да. Хорошо, что вы хоть что-то понимаете. А что, а что надо служить уже в Украине? Вы не понимаете до сих пор. Да. Такая камера и два таких вот. Один грустный инспектор, а второй, а второй такой улыбчивый. Ну такой вот, да. А что? Ну так как вы любите одно, одно и то же, да. Одно и то же. Да, сюжет, сюжет один и тот же сюжет. Стоят тут, стоят с утра, обнюхивают, да-да. Ну-ну, давай, давай. Вы служите, вы служите, а не песни пойдем. Давай. Сейчас, срочное ДТП. Все, по работе? Едем. Да, едьте, едьте. Езжайте. езжайте. А, я работаю. работаю. Да, я работаю. А вы служить должны. Работаем, а вы должны служить. Вы работу, давайте, работу, улыбчивый, аккуратно. давайте, езжайте быстренько. Аккуратно. Аккуратно. Да. Хорошо, хорошо. трамвай, вы дверь закройте. Дверь закройте. Да, да. Поворот включить. О, молодец. c ả